Как дела? По чуть-чуть, по чуть-чуть. Откуда будете? Краматорск Донецкая область. Краматорск Донецкая область. Ничего. Как у вас там Краматорский? В смысле как? Ну, что у вас там происходит? Какие у вас дела? Живем, помогаем армии, работаем. Армии какой? Украинской, российской. Мы живем в Украине, какой армии можем помогать? Не, не знаю. Донецк -то тоже жил в Украине, однако он помогает России. Не помогает там никакой. Там есть оккупационная власть, которая ресурсы пытается перевести на оккупантов. У нас, у нас в России своих ресурсов хватает. Окупационная... Если бы России хватало своих бы ресурсов, она бы никогда не нападала на другие страны. Например? Че, например? например? Не нападала на другие страны, на какие еще? На Украину напала, на Грузию напала. На Грузию напала? Понятное дело. А что -что? Схинвал это где? Что-что? Схинвал это где? Без понятия. Это в Осетии. Что, что, Осетия это часть Грузии? не ну, Непризнанная республика, да так она создана для того, чтобы Грузия не развивалась. Аналог Приднестровью ПМР, аналог ДНР и ЛНР в Украине. Россия создает вокруг себя маленькие п... республики, чтобы они тормозили развитие полностью всей страны. Как она, как она республика может тормозить развитие всей страны? Тем образом, что если страна пытается отойти от российского влияния в сторону, например, Европейского Союза, то в таком случае вот эти маленькие стороны, вот эти маленькие республики тормозят развитие этой страны. Почему? Потому что чтобы вступить в какой-то альянс, какой-то союз. Нужно не иметь никаких войн на своей территории и не нужно иметь спорных территорий на своей территории. А если какая-то спорная территория появляется, в таком случае тормозится развитие, потому что оно влияет как на принятие решений, так и на развитие экономики и других сфер жизни самой страны, государства. Неплохая версия, но нормальная такая. Ты мне веришь? что это не делается. Ну смотри, Украина не может вступить в НАТО полностью, потому что есть спорная территория и присутствует война. Этой войны бы не было, если бы Российская Федерация не создавала на нашей территории так называемые ДНР и ЛНР. А так как она их уже создала и контролирует часть этой территории, в таком случае у Украины есть спорные территории. НАТО не могут нас взять. То есть Украине нужно или отказаться от этой территории, или, или полностью уничтожить российский ф... на территории этих областей российских. А вы там не... нет? Ты задаешь людям, которые защищают свой дом? Ну, тебе нужно, я не знаю, если у тебя еще живой дедушка или прадедушка, которые воевали во время Второй мировой войны, войны, то нужно ему задать вопрос, кто был прав, тот, кто защищал свой дом или тот, кто пришел и напал. Ну вот, э, ЛНР и ДНР защищали свой дом. В 2014 году началось АТО. Что То такое есть... ЛНР и ДНР? Донецкая республика, Луганская. Нету таких республик. Это созданные республики Российской Федерации. В любом случае, они ста стали на защиту своего дома. Нету таких, нету таких республик, я еще раз говорю. То, что вы можете захватить... Улицу в Украине и эту улицу назвать республикой не означает, что это какое-то отдельное государство. Нет, это временно оккупированная территория. Временно оккупированная. Так люди-то там что, все в цепях ходят? Они же... Смотри, я живу в Донецкой области, город Краматорс. Каким образом Россия создала ДНР и вписала мой город в эту республику? А, а, собственно говоря, Донецкая область стала республикой. По причине отказа соглашения с Майданом, с результатами Майдана. Вот и все. Что ты несешь? Причем здесь Майдан и российская, российская работа диверсионных групп на Донбассе? Ты путаешь два разных события. Российские диверсионные группы на Донбассе когда действовали? Гиркины и стрелкове, которые захватили сперва город Славянск, а через два часа мой город Краматорск. 12 апреля в 2014 году. Mm -hmm. угу. Нужно бы, я думаю, за 11 лет можно было бы посмотреть их там интервью, прочесть их книги, которые они пишут, рассказывают интервью, показывают разные кадры, как они захватывали города на Донбассе в Украине. Mm -hmm. Захватывали города на Донбассе. Не освобождали, а захватывали, да? Пришел гражданин Российской Федерации с оружием и захватил мой город. Это что, освобождение? Когда... Они не освобождают, они захватывают. Mm -hmm. Интересная версия, конечно, замечательная. Но люди решили самоопределиться и самоопределились, что они теперь Донецкая республика. Люди могут самоопределиться согласно Конституции Украины и законам Украины. Ну, отлично. В Конституции что-нибудь написано про вооруженный переворот государственный. Назови мне хотя бы одну одну фамилию, имя и фамилию человека, который с оружием захватил власть в Украине. Группа активистов во главе с Яценюком, Кличко, как-то там еще Аваков у вас там был. Они захватили Верховную Раду Украины, правильно я понимаю? Они свергли Януковича. Не, не, подожди, у нас парламентско-президентская форма правления, у нас парламент управляет страной. Я правильно понимаю, что Кличко, я Яценюк, они с оружием захватили Верховную Раду Украины? Не, ну не они лично. Так назови мне... Людей, которые с оружием захватили верховную Ты говоришь, вооруженный переворот. Это люди с оружием захватывают парламент, то есть Верховная Рада Украины. Назад не я слушаю. Ну, так и что, у вас был мирный, мирный протест, который просто потом сдвинули? да, так и что Причем здесь Янукович? Янукович не управляет страной, а представляет страну. Страной управляет Верховная Рада Украины. Я живу в парламентско-президентском государстве, где парламент, то есть Верховная Рада Украины принимает законы и управляет государством, не президент. Президент он, это у нас и лицо, которое должно выполнять свои конституционные обязательства и все. Еще раз, кто захватил с оружием власть в Украине? Если не где бог? Где они с оружием бегали в Верховной Раде Украины? Ну что? Где, где они с оружием захватили Верховную Раду Украины? На Майдане. Нет, они нет. Причем здесь Майдан? Майдан это протест. Давай я тебе чуть-чуть разъясню. Вооруженный переворот Точнее, как московский суд постановил, конституционный переворот был у вас в Москве в 1993 году, когда вы станку в свой белый дом. В Украине мы провели выборы президента Украины и выборы в депутаты Верховной Рады Украины. То есть проводилось все согласно конституции, где граждане Украины вышли и проголосовали. Ни один человек, который был на Майдане, силой Верховную Раду не захватывал и не заходил туда через силу, не принимал никаких законов. Люди выбрали. Президента выбрали в мае месяце Порошенко, а выборы депутатов были в сентябре месяце. Президент один задолбал, его быстренько так выгнали из страны фактически. Провели выборы, выбрали нового президента. Так можно, что ли? Если президент решил захватить власть, и превратить с парламентско-президентской э, стороны в президентскую парламентскую, то есть привести все полномочия свои. Понятное дело, что люди не, не будут на это просто так смотреть. И сперва выйдут с мирным протестом, подскажут ему правильный путь, чтобы он ну чуть-чуть сбавил. Да, ну а если президент будет использовать э, милицию для протестующих, но в таком случае этому президенту нужно только в России. В России таких любят. Башарасад Янукович, они очень хорошо себя чувствуют. Поэтому да, граждане Украины, как и граждане любой другой страны, могут выйти на протесты против тирании. Угу. А что, при Януковиче... До момента, пока он не начал э, Беркут отправлять, чтобы они украинцам нормально, в принципе, жилось. Ну, как, как в принципе, при других президентах. Вверх отправляли украинцев куда, на Майдан, что ли? Да. Onu, searching... Из Беркута, да? Но, я же думаю, ты за 11 лет мог там вписать Беркут протестующих. Это же просто, просто зайти в угол и вписать. За 11 лет ты мог бы выбрать любой день с этих тысячи дней, что уже прошли, и посмотреть. За 11 лет я просто уже истории про Майдан слышал, все они почему-то у вас разные, и каждый раз у вас что-то новое, новые то подробности или, или, ну, это очень хорошая манипуляция, но есть единственная официальная версия, которую я тебе процитировал. Люди вышли против Януковича, потому что он пошел против власти. С мирным протестом. А дальше уже протесты со стороны Януковича и Беркута перешли в Украинцы на это не будут просто смотреть, они будут действовать. И мы это сделали. Ну, как сделали? Мы не закончили. Он убежал. То есть, мы хотели, чтобы он отвечал в суде перед законом. Но он убежал, видишь, в Российскую Федерацию. Точнее, как говорил Путин, российские спецслужбы его своровали и вывезли в Ростов. А, господи, что вы Что? Своровали Путина просто уже мысль даже сбилась. То есть, короче, в общем, народ Украины вышел на мирный протест, Янукович зарядил Беркут оружием, короче, Беркут пошел на Майдан. Естественно, вольные украинцы, увидев такой беспредел, естественно, начали стократно наказывать, да, Беркут в том числе, да? Так что ну, люди, которые идут против народа, а перед этим дают э, присягу служить народу. Ну, если они нарушают свою присягу, значит они идут против народа своего. С этими людьми мы разбираемся очень просто. В тюрьму. Но ты не переживай, это то, что происходило на территории Украины. Мы согласно своей конституции, своих законов, можем отстаивать право на существование своего государства. Не то, что вы рассказываете сказки, что там на Донбассе кто-то что-то отстаивал. Нет, там выходили с российским флажком и кричали, что хотят, чтобы Украина распалась. Это уже нарушение идет закона. Уголовная ответственность. Распалась Украина, чтобы... Ну, когда кто-то а выходит и кричит, Донецк это Россия, в таком случае он хочет, чтобы часть Украины распалась. И этого человека должны правоохранительные органы доставить в суд, в СИЗО, в суд, и его должны осудить на 15 лет согласно Уголовному кодексу Украины. Что, да, да. Что говоришь? Поехали ловить. Я говорю, для этого вы ввели КТО на Донбассе. Чтобы э, пойти от... ловить. А то, если, да. ну, если бы ты, опять же, так, я же понимаю, что ты, во-первых, соврал, что ты там слышал несколько разных версий, знаний у тебя нет. Во-вторых, так же, как и нету знаний у тебя по поводу АТО. А то не только на Донбассе было объявлено. А то мы объявили в Харковской области, Луганской и Донецкой областях, в трех областях. В Харковской области мы освободили Харковскую область от российских за две недели. В Луганской и Донецкой области начали освобождаться города, большущие города, стотысячники. Мариуполь полумиллионный освобожденный был. И когда украинские войска начали обходить российские войска вдоль границы с Украиной, а у вас тогда в Ростовской области, возле села Гуково, проходило, проходили воинские эти обучения, Ваши артиллеристы дополнительно нанесли удары по нашим позициям. Впоследствии чего украинской армии пришлось отходить, потому что не было сил, чтобы противостоять дополнительным российским силам, которые решили активизироваться. Поэтому не забывай, атомы не объявляли против Донбасса, а против граждан Российской Федерации. Это их, да, батальон Тарнано. Ты, да, ты видимо российский. не слышишь, ты видишь, в чем заключается разница. Я тебе полностью пытаюсь описать какую-то ситуацию, ты с этой ситуацией убегаешь и а батальон, а Донбасс. То есть мы с тобой общались только что за события на Майдане, у тебя знаний ноль, ты а Донбасс, а то. То есть твои знания это заголовок, а то Донбасс, Майдан, а что происходило там, у тебя знаний вообще нету тебе не нужно лезть в дела Украины. Потому что когда россияне лезят в дела Украины, их... Как ты? Нормально. Футболом интересуешься? Интересуюсь. А какая команда любимая? Донецкий шахтер. Не, а мировой футбол? Лондонский арсенал. Арсенал, арсенал. Ну, понял. Ну, как будто, знаешь, все-таки. Да, 3-0 в Лондоне. Два красивых ну, гола. Да, бывает, бывает. Да. У всех бывают плохие времена. Соглашусь. А вообще, как сказать? Ты откуда будешь? Я живу в Краснодаре сейчас. Понятно. Почему ваши клубы не выступают на евроарене? Не знаю, у ЕФА спроси. Зачем? Я же тебе задаю вопрос, это же ваши клубы, Краснодар ваш там и так далее. Ну, потому что у ЕФА запретил. Почему? Ну, потому что политика зашла в футбол. Или Хотя Россия не... напала, возможно, на Украину? Я в этом вопросе не могу этот, что? Как, говорить о политике, потому что я не интересуюсь политикой, понимаешь? Я знаю только, что УЕФА запретил из-за политических э, разрозненностей. Причем Израиль, который тоже активно ведет боевые действия на территории Палестины, до сих пор играет спокойно. И на а, а, что, а что, а что там в Израиле плохого? Не могу понять. Ну в смысле ровно по тем же причинам, что отстранили Россию, могут спокойно отстранить. Почему, а что Израиль? Ну, в смысле, они тоже ведут военный конфликт с Палестиной. И что с этого? Ну, в смысле, а Россию тогда почему отстранили? Ну, потому что Россия напала на территорию другого государства. А там что? А там... Израиль в ответ начал защищаться и сейчас ну, освобождает своих, своих же людей, которые находятся... Думай так дальше, хорошо. Но ты же не разбираешься, тебе нужно просветить. Не, вот... На Дальнем Востоке что? я более устойчиво нахожусь, чем вот сейчас, что происходит. Серьезно? А ну подскажи мне, когда Палестина против Израиля, из-за чего все началось? Да все, что мне с тобой спорить? Да, вот все, ты прав, все, да. Так не я прав, УЕФА права. Хорошо. Видишь, она изолировала российский спорт полностью, не только УЕФА и другие международные комитеты. Да пускай изолируют, но потому все что, что не э, если мы начали говорить об этом, российская лига, по-моему, на девятом или десятом месте в мире выше, чем украинская. Пускай даже будет на первом, он же нигде выступать теперь не будет. Вообще да, все равно, ну, на каком вы месте. Я к тому, что уровень футбола все-таки лучше, чем э, во многих странах. Я не замечал, чтобы Россия за последние 4 года показывала на Евроарене какой-то футбол. Поэтому а на почему как... мы говорим о 4 годах? Вообще все равно, на каком вы месте. Ты же понимаешь. Вас ну, больше никогда назад смотри. не вернут. Знаешь, почему нельзя? Когда допускают ваших спортсменов там на бокс, например... там на плавание. Все они выступают под белым флагом. Почему? Потому что российский триколор ф... запрещен. Нельзя пропагандировать. Российские футбольные клубы не допускают, потому что там... Э, вот этих ваших футболистов нельзя пускать в цивилизованный мир, потому что они пропагандируют. Как его там, ну я понял, ты понимаешь, о ком я говорю. Дзю Дзюба. Вот. Нельзя Хорошо, такое конечно. допускать в мировой футбол. Что такое? Ты можешь сказать? Да, российская политическая партия Единая Россия, от которой в принципе идет вся агрессия по отношению к Украине и другим странам, Нет, потому что она принимает что решение. Что подразумевает под собой? Я только что ответил, что такое Ты сказал, кто придерживается, по твоему мнению? Твоя что... партия. Ваше, ваше государство отрицает факт существования Украины. Это является фактом... Если отрицает факт, Прямо ну, президент Российской Федерации четко заявляет, что такого государства как Украина нету, а народ искусственно созданный. Ты Дополнительно... Сказать, когда он такой Да, когда э, интервью Карлсон у него брал и задавал ему вопросы, тот ответил, что Украину создала, создал Ленин, искусственно созданная страна. То есть факт... Отрицание истории Украины это и есть один из видов. Хорошо, я тебя услышал. Удачи. Главное, помни.